Ми продовжимо зустрічі у нашій студії і розмови на різноманітні теми, серед яких і теми, які живуть поруч з нами, ми живемо поруч з ними. І дуже багато є запитань, на які ми не можемо знайти відповідь. Серед цих запитань і стосунки в сім'ї. Хто ж, як на весіллі, дуже часто розпочинається з того, що ми ділимо хліб, з'ясуми, хто буде старшим, потім хто перший став на рушник, той буде там щось, а хто не встиг, тому вже зась. Я думаю, що все це якісь певні забобони, хоча воно і красиво для самого весілля. але В подальшому житті потрібно якось все це вирішувати по-іншому, а не пригадувати, пам'ятаєш, скільки ти відкусила того хліба. Про те, як розбиратися з цими, з цими стосунками, ми сьогодні запросили людей, які знаються на цій справі, і це Інна Калініченко, вона психолог, і також психолог і кандидат психологічних наук Пархотько Анна. Вони у нас представляють психологічний центр з гарною назвою, mm -hmm. е, називається Добрий день. Так? Тому і я вам говорю доброго дня. І приємно, добре. що з, з такими приємними словами можна розпочинати розмову. На таку, як для мене, трішки складну тему все-таки. Що ж там робити з цими стосунками? Хто повинен бути сильнішим, чоловік чи жінка? Mm -hmm. Хто повинен брати на себе більше якихось обов'язків? Як знайти оцю середину, щоб всім було добре? Тому що ну здебільшого говорять, або чоловік знущається над жінкою, або жінка над чоловіком. А де ж у те щастя, де ж той рай, про який всі мріють, де все добре, всі один одного люблять, поважають і вміють один одному поступатися. Будь ласка, вам слово, і наші глядачі вже чекають і занотовують, як стати щасливим від цієї хвилини. Я начну с того, что как показала наша сегодняшняя ситуация в стране, когда дело доходит до чего-то серьезного, на самом деле все роли на свои места становятся правильно. Мужчины защищают, женщины поддерживают. И я думаю, что вообще всякие поводы вносить какие-либо дрязги, в принципе, исчезают. И мы выходим на какие-то хорошие ценности самого главное это ценности и уважение друг к другу и взаимопонимание, чего чаще всего мы утрачиваем во времена, когда все спокойно, все нормально, мы расслабляемся, действительно начинаем предъявлять друг другу требования. И шукаем пригоды какие-то да, для себя. Да, совершенно верно. Так часто Среди женщин есть распространенное такое мнение о том, что сегодняшние мужчины мало что из себя представляют, что много необходимо брать на себя в жизни ответственности, и что рядом нет настоящих мужчин. Ну, однако все-таки ситуация показывает, что это не так, и когда оказалось нужным, мужчины защищают, и женщины ощущают себя достаточно надежными возле них. Поэтому мы бы с коллегой да, хотели говорить о том, что можно было бы посоветовать женщинам для того, чтобы возле них были правильные мужчины, и чтобы женщины чувствовали себя действительно любимыми и любящими, и чтобы рядом сильно было приятно, хорошо и тепло. Бо было бы очень обидно, как бы для mm -hmm. того, чтобы поверили, что есть человек, чтобы потребно, чтобы была война, Совершенно что может Совершенно человек пойти туда и отдать жизнь угу. за то, чтобы выжить То есть, что же чтобы был и мир, и все-таки вера в то, что человеки существуют? Да, первое, справжнень. это действительно определиться с тем, что... Что бы хотела женщина от отношений изначально? Чаще всего женщина сама достаточно, ну, не делает для того, чтобы рядом с ней мужчина оставался именно тем мужчиной, которому бы она хотела да, посвятить свою жизнь. В частности, первым сильно определиться что мои ожидания, чего я жду от своего мужчины, что я готова для этого мужчины сделать, чтобы сохранить его образ именно таким. Ведь очень часто женщина сама разбивает тот образ, который сама и вдохновляет, и благодаря чему она и влюбляется в мужчину. В частности, например, очень часто женщины, и на Украине в том числе, любят своих мужчин покритиковать, поскольку считают, что критика ⁇ это лучший друг женщины. Чем больше найдешь недостатков, тем быстрее справится мужчина. Ну, на самом деле это совершенно не так. И чаще всего только доброе слово может что-либо вообще внести в отношения и изменить. Так часто мы действительно можем встречаться с такими ситуациями у нас в психологическом центре, когда люди обращаются на консультации. И среди мужчин, и среди женщин, ну вот часто всего. Женщины очень много посвящают времени тому, что они критикуют своего партнера и тем самым обесценивают его в своих глазах, и тем самым не помогают самой себе удержаться возле такого мужчины, а наоборот увидеть его во всех черных красках, которые только могут быть, и, соответственно, настроить себя на то, что нужно уходить или оставаться одной, или искать следующего Говорит, подопытного кролика, как, скорее всего, закончится все тем же самым. Ну, Инна, Ведь когда женщина встречается, например, даже вот своим мужчиной до брака, она же его почему-то выбирает за что-то, она его любит, за его какую-то мужественность, смелость, э, за какую-то такую мужскую силу, да, за то, что он ее может защищи, защитить, и она себя чувствует с ним э, э, очень уверенно. Потом, когда уже как бы они вступают в брак, да, через какое-то время этот же мужчина почему-то перестает женщину устраивать. Вот. И она не задумывается, почему же так происходит? Почему он стал пассивным, не хочет чего-то делать, там лежит на диване, не хочет куда-то ходить. Но она не задумывается над тем, что почему же он таким стал? Может, возможно быть, может быть, она как-то себя неправильно по отношению к нему себя вела. То есть она, может, ему запрещала как-то встречаться с друзьями, там, ограничила какие-то его интересы, для того, чтобы как-то он был рядом постоянно, да, ей так удобно, хорошо, ей так было бы удобно, и, и на него бы не заглядывались и другие женщины, как бы, да. Вот и поэтому у нее потом возникают такие претензии, мужчина такой уже становится ей неинтересен, она не дает ему какую-то свободу и э, свободу для развития. Ведь мужчина же, он же, как получается, как Лев, закрытый в клетке, да, он может быть каким-то трессированным таким, да, Львом, но он не может никуда стать покорным таким котеночком, да, вот как бы его такая природа мужская, да, чтобы защищать, быть сильным. Не нужно это в нем подавлять, нужно его поддерживать, поменьше критиковать, не нужно быть такой для него пилой, поддерживать его в интересах, давать какую-то ему свободу, его действия, чтобы он занимался тем, чем тоже ему нравится. И ведь для этого нужно прикладывать больше усилий, потому как и женщине нужно как-то соответственно как бы себя вести, да, и хорошо выглядеть да, для этого, чтобы он не заглядывался на других женщин. То есть это здесь все должно быть очень взаимно, давать друг другу свободу, друг друга уважать, поддерживать. Говорять про те, що стосунки mm -hmm. в сім'ї це не просто таке перебування на одній території да, разом, а, що це постійна якась робота. Вона повинна боястися як чоловіком, так і mm -hmm. жінкою, працювати над своїми стосунками, іноді про щось mm -hmm. розмовляти, домовлятись про щось, mm -hmm. робити якісь mm -hmm. висновки, щось планувати разом. Наприклад, ну для мене правильним, там, якщо ти там щось не довіряєш, щоб він кудись пішов, піди з ним. Mm -hmm. Я думаю, що дуже часто чоловікам не вистачає щоб поруч була жінка. В якійсь ситуації mm -hmm. і допомогти, і порадити. А ми дуже часто намагаємося бути по на поодинці і потім mm -hmm. з'являється якась недовіра, де ти був. Mm -hmm. ти, ти кажеш, ти yeah, да. пішла б зі мною, я не хочу, тому що там якісь свої там причини. Mm -hmm. Ти ти не, що ти питаєш, де Я був. Я б хотіла додати відносительно, що тому, коли ми проясняємо взаємоотношення, як женщине, так і мужчині ставити перед собою цель. Чем бы ты хотел бы завершить такое обсуждение? И вообще цель, вот, например, того, что ты говоришь мужчине или мужчина женщине говорят о каких-то недостатках, например, да, или каких-то недостоинствах. Ведь действительно вот есть вот эта фраза, что нам нужно заботиться о том, чем отзовется наше слово mm -hmm. в результате. Поэтому обычно всегда, в частности, ну, клиентам, поскольку к нам часто обращаются люди, ну, обычно по вопросам в семьях, сложностях. Обычно мы ставим всегда такой вопрос относительно того, вот если вы это скажете, каков результат, какова цель того, что вы сейчас вот хотите там наругать, хотите обесценить, например, унизить, возможно, своего мужчину, поднять себя там в своих глазах. Вот если вы это скажете, что произойдет дальше? И очень часто женщины теряются, и они понимают, что это не приведет к какому-либо результату, а действительно придет только конфликту и, возможно, вообще каким-то негативным последствиям. Потому что ладно, развелись и не встречались, а чаще всего уж ругаются, и остаются на протяжении всей жизни вместе и продолжают также ругать друг друга. Поэтому тоже важная рекомендация. Прежде чем начинать разговор, очень важно определиться, как-то чего я хочу получить в результате. Если тепла, любви и взаимопонимания, женщина чаще всего именно для этого и раскатывает скандалы, вот, важно держать цель в голове, что так, я хочу чтобы любил, ценил, там проводил время, вот да, mm -hmm. все, о чем мы говорили. Она сейчас писала, сейчас Это сейчас после скандаливается, сейчас не, не, не бывает Да, Потому что если они еще происходят каждый день, и тем более не в начале отношений, там в середине, э, понятно, что энергии меньше у людей друг на друга остаются. Вот когда женщина держит э, цель в голове что я хочу на самом деле, чтобы мы были ближе, она начинает формулировать тогда свои желания и потребности совершенно по-другому. Потому что тоже не хочется создать такое впечатление у зрителей, что мы призываем к тому, что женщина должна подстраиваться там, и превозносить мужчину. Нет, каждый человек имеет право говорить о том, что его беспокоит, и он бы хотел привнести в отношения, однако нужно подходить с умом тому, что ты говоришь, и всегда держать, опять же, цель в голове, мой результат, чтобы в конце после этого разговора мы поняли друг друга и чтобы мы добились какой-то ясности в той проблеме, которая возникла. Я Нет, думаю, что подлошно действительно... вот, из половины убои, обои, да? если разум жить, это потребного... Есть часто много таких пожеланий, чтобы женщина была хитрой, мудрая. Ну, мы не сторонники этого. То есть в методе, в котором мы работаем, мы говорим о том, что все люди должны встроить отношения в честности. Не должно быть обмана, должны быть открытые отношения и никакой хитрости там, или так называемой мудрости, там, что женщина управляет, как-то манипулирует мужчина, не должно быть в отношениях. должно быть построено на любви, на честном прояснении на тех каких-то сложных моментов, которые нас могут не устраивать, именно взаимности. Тогда и отношения будут сложены. Как только женщина захочет манипулировать или там, критиковать мужчину, соответственно, в результате она действительно создаст такой образ мужчины или вообще превратится своего мужчину действительно в такого, с которым можно только общаться путем манипуляции или только путем критики. Поэтому, как ми думать, зараз, чого ми хотим. Я зрозумію. Ми зараз дуже і від самого початку почали угу. говорити про сильних чоловіків, але ж чоловіки, вони теж люди, як з'ясувалось. І є не настільки сильні, не сильні там культуристи, не сильні військові, а люди, звичайні, які там, ну, може, там і фізично слабкі, угу. і морально слабкі. Тобто, як от таким бути більше? Тому що це там в кіно, в книгах можна зустріти, коли жінка говорить, я тебе не дам нікому образити, я за тебе стану горою. Я тебе Тебе захищу, і думаєш, невже такі десь існують? і Невже це правильні стосунки, тому що ну, в житті рідко з таким зустрічається, здебільшого жінка вважає, що чоловік повинен бути сильним, захисником і так далі. І так далі. Але ж е, є такі жінки, які на ходу зупинять, як говорилось, і в, в гарячу ізбу йдуть. Е, як в таких ситуаціях поступати? Наскільки це правильно, щоб, наприклад, жінка була сильнішою, брала на себе якусь керуючу роль, але в той же час не принижувала цим чоловіка? Uh -huh. Разумеется, что люди бывают разные. Uh -huh. Я бы сказала так, что своего мужчину необходимо поддерживать, и отношения это всегда ну партнерство в любом случае. И если мужчина на самом деле не чувствует себя уверенным, это как обычный человек, который не чувствует себя вверх. Принципы работы тут та же, и помощь та же будет. Это, конечно, вера и поддержка мужчины в каких-то других сферах. Не обязательно, чтобы он был культуристом. Это может быть совершенно толковый, умнейший человек, который может быть сильным в деятельности, в работе. Да даже если он, например, не приносит много денег в семью, но при этом он может быть хорошим папой, который может пойти и поиграть с детьми намного лучше, чем это может быть сделает мама, которая лучше может быть зарабатывает в этой семье. Но этот мужчина может быть, возможно, в других сферах сильным. Вот женщине не нужно обесценивать другие сильные стороны мужчины. Тогда, а, скорее всего, что у мужчины будет сила и желание развиваться в других сферах ради такой женщины. Б. Он будет достаточно силен в этой же сфере, и будет женщина очень благодарна тому, как мужчина хорошо справляется или на работе, или в отношениях. Ну, может быть, это в быту какие-то вещи он может делать, просто в совершенстве. Не опускать все до таких уже прямо глобальных целей, чтобы был уже молодцом, так молодцом во всем ну, и посмотреть на саму себя, насколько на самом деле эта женщина также перед собой ставит подобные цели. И если это так, то идти тогда вместе вдвоем к этой цели. В частности, если это там про спорт и про здоровье, ну, значит, вместе записаться в спортивный клуб. И почему бы не ходить, это будет и времяпрепровождение совместно, и стимул друг другу, например. Если это что-то, речь идет о здоровье, например, мужчина из-за здоровья не может быть, например, там, крепким, сильным. То есть, возможно, заняться каким-то здоровым образом жизни. И также, чтобы женщина повлияло на это, ведь действительно не все соизмеряется силой. Вот, самое главное это отношение, уважение друг к другу. Не учитывая, что все заявится само по себе, хочешь, чтобы им был целен, помогает да, поможу, поддерживает, так? Это партнерство. Да, поднимается один на гору, умеет делать это, лучше да, это может быть в этой семье делать лучше женщина. Протяни руку, и мужчина может стать рядом, и может стать надежным. Там есть такая ошибка часто у женщин, что женщины видят, что они сильнее в чем-то, и начинают быть сильными в других сферах, и берут на себя больше ответственности. И тогда они, получается, вырастают и становятся более уверенных в своих мужчин на несколько уровней. Вот женщинам нужно этого не позволять себе делать, а, например, если ты в чем-то сильная, поднялась, І допомогі рядом мужчині, щоб він піднявся, якщо така можливість рядом, наприклад, ліспорту там, там діяльність, щоб він вираз рядом і виснова на равні. Але да, компаку залишайся жінкою, не ставай да. чоловіком. Так? Да, да, совершенно Тому що верно. два чоловіка в сім'ї це вже Опасно. Опасно. інакше до вашого центру, ми багато говоримо про те, що mm -hmm. різноманітні теми ви там розглядаєте з різними питаннями до вас приходять. От що до тієї теми, про яку ми сьогодні говоримо, наскільки часто звертаються, наскільки... У вас є можливість надати якісь поради, і щодо ми говоримо зараз, ну може здебільшого таке враження, що за допомогою звертається більше жінки, чи це правильно, чи ні? Чи приходять до вас за допомогою чоловіки? На самом деле в равной степени приходят, обращаются и мужчины, и женщины. И если человек заинтересован да, в сохранении своих отношений, то он всегда обратится за помощью, всегда можно все исправить. То есть это крайняя точка, да, вот разойтись и все. Всегда можно наладить отношения, э, прийти к какому-то общему мнению, и будет всем от этого хорошо. У нас проводятся в нашем центре психологическом «Добрый день» курсы по уверенному поведению мужчин с женщинами. И такие же курсы проводит у нас Кононова Маргарита, психолог. И такие же курсы проводятся для женщин, для женщин по уверенному поведению с мужчинами. Проводит Мартюшенко Сергей, мужчина-психолог, может с мужчинами проводить, а Маргарита проводит для женщин такие курсы, которые помогают людям разобраться, как мужчинам, так и женщинам разобраться в себе, пройти несколько, как бы, занятие состоит из нескольких тем, да, которые человек прорабатывает, свои какие-то проблемы, да, возможно, какие-то они с детства идут у них, да, и тогда уже как бы выходим на новый уровень, да, и можем уже строить отношения свои по-новому. Или строить новые отношения, или исправлять те отношения, проблемы в отношениях, которые уже возникли, с которой проблемой человек обратился к нам. Как частейше звертаются окремо человек и женщины, чем больше приходит семейная пара и говорит, да нам разобраться. И семейные пары, и отдельно мужчины и женщины, то есть в равной степени. При, ну, причем... як, на меня это как-то засувато, ну, приходят люди и каже, я хочу разобраться с тикой женщиной, не кажи, а помоги мне разобраться mm -hmm. с нашей проблемой, mm -hmm. как mm -hmm. mm -hmm. вообще На самом деле нет. Приходят, действительно, осознанно приходят на консультации в равной степени, правильно Ино говорит. И запрос обычно остается в том, что либо семья совместно готова принимать участие в консультациях, если у них есть кризис, и готовы работать, либо если они приходят по одному то чаще всего мы настраиваем на то, что обесценивать партнера нельзя, и даже если вы хотите с ним попрощаться, то как-то попрощаться достойно. Или если вы хотите использовать все шансы, то, в принципе, ну, стоит говорить открыто, что вы ходите к психологу, и тем самым, возможно, партнер имеет возможность либо пойти к другому психологу на консультацию, либо к этому же обратиться, и тогда пара может развиваться вместе. Не может это вызвать какую-то что что психолог. Он, может, ага, она ты мне прид... не доверяешь, ты что-то уже в тайне против меня задумал. Наоборот, если э, семья хочет построить свои отношения на честности, то есть важно начинать изначально понимать то, что поход к психологу это не что-то простое. Это достаточно большая сложная работа. Это отличается от гаданий, там, от каких-нибудь там волшебств и так далее. То есть это академическая психология, которая э, похожа как спортивный клуб. То есть есть проблема, и ты должен должен заниматься регулярно, систематически, выполнять задания, требования. И я думаю, что для партнера, в частности, для женщины, может быть наоборот, хорошим зачином, что ее партнер обращается за помощью. Психолога может быть как мужчина, так и женщина. Вот, обращается к психологу за помощью, начинает работать над ситуацией. Из проблем, с которыми чаще всего, как бы, в чем вот, может быть минус только обращение к психологу, часто пара затягивает свое обращение к психологу и уже приходят на пике, что мы через неделю подаем заявление на развод. И вот это, конечно же, категорически сложная ситуация, когда нам тяжело работать с такими парами, поскольку они не слушают друг друга, а они уже в решениях что-либо сделать. Приходят больше всего не послушать психолога, а удостовериться в том, что оба не Шо, окей. Да, не что они, да, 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 говорится, и больше это похоже на такую психологическую игру, как третейский судья. Вот я сейчас вам расскажу, в чем он дурак, а я вам расскажу, в чем она не права. Вот. Хорошо, конечно, все-таки прежде, чем принимать такие серьезные решения э, в своей жизни, конечно, обращаться намного заранее, в частности, к нам приходят молодые пары, это что радует. Не молодые пары не в плане возра возраста, а в плане создания отношений. И есть очень много хороших у нас таких результатов, когда действительно буквально что-то нужно подправить, где-то поддержать пару, либо э, одного из клиентов, когда они обращаются за помощью, у них э, хорошие успехи, хорошие результаты. И действительно обращаются в равной степени, как мужчины и женщины. Это миф совершенно, что ходят только женщины к психологу. Як завжди, у нас обмаль часу, а поговорити mm -hmm. ще багато чого хочеться. Но на останок все-таки хочеться почути від вас для наших глядачів по кілька побажань, як для чоловік, так і для mm -hmm. жінок. Чоловіків, і жінок, все-таки, які робить перші кроки на зустріч тому, щоб поняття щастя в ваші домівці і нікуди від вас не тікало. Я би пожелала і жінкам, і мужчинам цініть друг друга в першу чергу, не стіснятися, говорити друг другу теплі слова. Я бы рекомендовала в течение дня хотя бы три раза минимум говорить друг другу, что вы любите друг друга, что вы рады тому, что вы есть, что вы рады тому, что вы есть друг у друга, ценить друг друга, не забывать о прикосновениях, обнимать друг друга, целовать. И вы заметите, что это очень помогает сохранять хорошие отношения. Если у вас на данный момент есть сложности в пониманиях друг друга, действительно позаботьтесь о том, чтобы подумать, что бы вы хотели от отношений, все в наших руках, и вы можете действительно с помощью силы мысли, с помощью своих действий, с помощью своей теплоты много преобразовать в отношения друг друга. Не стоит исправлять в другом, стоит понять, какие силы есть в самом себе, в женщине или в мужчине, и понимать, что вы достойны хороших отношений, и возле вас находится достойный человек, который, может быть, надо чуть-чуть помочь, не критиковать, а помочь тогда будет все хорошо. Любви вам. Я тоже желаю всем в их отношениях взаимопонимания, любви, поддержки. И чтобы с вами был достойный мужчина для женщин, и для мужчин достойная женщина рядом с вами. Я приєднуюсь до ваших побажань. Я думаю, що це все правильно, тому що недаремно створені окремо чоловіки, окремо жінки і недаремно вони намагаються, скільки існує людство, бути разом, чомусь, хоча вони і сваряться, з'ясовують стосунки, але все одно хочуть бути разом. Тому я думаю, що найголовніше це бажання бути разом. І тоді знайдуться всі ті речаги, про які ми сьогодні говоримо, які кудись рухати для того, щоб в сім'ї був лад. Вам теж бажаю, щоб ваша сім'я, якою ви працюєте, Своїм колективі теж була дружньою, щоб багато людей приходило до вас не лише за порадами, а просто попити чай, тому що ви хороші люди. Спасибо. І нехай у вашій сім'ї теж все ладиться. Ну і цього ж саме бажаю і вам, шановні глядачі, знаходьте спільну мову один з одним. Не забувайте про те, що як сьогодні вже сказали наші гості, звичайне слово, але добре сказане один одному може врятувати вашу сім'ю і ваше щастя. Тож будьте щасливими.